Я прочту стихи, совсем недавно написанные, в течение марта и апреля. Забывается окриком вопреки, кто там и что сказал. Время завирается, его вьюрки вылетают из тропиков к полюсам. Улыбки, порванные в уголках, расплывается полынья. На стальных скамьях, на пустых руках, в зале ожидания огня. Каждый миг и долгий век был он сладок или горек. Голоса подземных рек слышит кровь, когда и вторит, а когда и промолчит. За рекой топор стучит, за железом кровь конвоем. Не печалься, каково им, их никто не разлучит.